Здравствуйте! В этом видео я покажу, как я устранил неравномерность усилия вращения ручки поперечной подачи при регулировке зазора в соединении ходовой винт-гайка токарного станка МН-80. При регулировке зазора в разрезной гайке поперечной подачи столкнулся с небольшой проблемой. Отрегулировал зазор в том положении, в котором чаще всего находится суппорт. А когда попытался отвести суппорт для работы с большими диаметрами, то обнаружил, что ручка поперечной подачи стала вращаться все туже и туже, а потом и вовсе перестала вращаться. При отворачивании регулировочного винта вращение ручки снова стало свободным. Вот он там, этот винт на схеме, вот он, винт 62. Вот этот винт 62. Скорее всего, неравномерность усилия вращения ручки была вызвана неравномерным износом резьбы ходового винта по его длине. Снял ходовой винт и разрезную гайку. Когда гайка не сжата, винт вращается легко по всей своей длине. Уменьшаю зазор в гайке технологическим винтом. Сжимаю ее. В этом месте винт также вращается легко. В этом месте винт вращается туже. В этом месте еще туже. А здесь уже клинит. То есть при такой затяжке гайки клинит рукоятка винта. Это и есть неравномерный износ винта по его длине. Перегнал гайку на конец винта. Видно, что гайка болтается. Теперь вот беру и полностью освобождаю регулировочный винт. Гайка еще сильнее болтается. И это надо иметь в виду при регулировке зазора ходового винта поперечной подачи. У ходового винта измеряю изменение среднего диаметра резьбы по длине винта. 0, минус 5 соток, минус 11 соток, минус 14 соток, 17 соток, 16 соток. Вот. То есть в этом месте износ у ходового винта, как и предполагалось, самый большой. И разница средних диаметров составляет 0,16-0,17 миллиметров. То есть износ ходового винта в этом месте составил на сторону 8 соток. И это исходный профиль резьбы. Желтым показан износ резьбы. 8 соток – это измеренный износ среднего диаметра резьбы на сторону. А это 0,046 износ резьбы в осевом направлении. Он рассчитан по этой формуле. Разрезная гайка тоже наверняка износилась, и скорее всего даже больше, чем винт. И если отрегулировать зазор в зоне винта с минимальным износом, то в зоне максимального износа винта будет осевой зазор люфт в соединении винт-гайка. И люфт этот будет как минимум в 2 раза больше, 9 соток. Сейчас проверю осевой зазор люфт при разном положении суппорта. Отрегулировал зазор в разрезной гайке при ее положении в том месте винта, где он изношен меньше всего.
Проверяю люфт по индикатору. Люфт полсотки. Это хорошо. Перемещаю суппорт в то положение, где винт изношен больше всего. Проверяю. Люфт 10 соток. Другой причиной неравномерного вращения рукоятки может быть неравномерный износ в ластохвосте. Это легко проверить при снятом ходовом винте. Салазки поперечной подачи двигаются с равномерным усилием по всей длине. С помощью двух регулировочных винтов уменьшил зазор в ластохвосте. Вот один винт, а второй там не видно. Проверяю. Усилие возросло. И возросло равномерно по всей длине. То есть ластохвост изношен по всей длине равномерно и не влияет на неравномерность вращения рукоятки. В подшипнике, втулке, ходовой винт вращается легко, свободно, без люфта. Осевой зазор этими 6 винтами отрегулирован хорошо. Таким образом, причиной неравномерного усилия вращения рукоятки ходового винта поперечной подачи является неравномерный по длине износ его резьбы. Естественно, при неравномерном износе резьбы обеспечить одинаковый люфт при разных положениях суппорта невозможно. Осевой зазор люфт проявляется в том, что у рукоятки продольной подачи имеется мертвый ход. В моем случае при люфте 10 соток мертвый ход рукоятки 24 градуса. Объясню. Шаг винта 1,5 мм. Люфт 10 соток. Это 1/15 шага. Значит, мертвый ход рукоятки это 1/15 полного оборота рукоятки. То есть 360 делим на 15 равняется 24 градуса. Показываю. Вот кручу рукоятку в одну сторону. Теперь потихоньку начинаю крутить в другую сторону. Стрелка не движется. Кручу, кручу, кручу. Стрелка шевельнулась. Вот это есть отклонение. Ну так вот примерно вот эти есть 24 градуса. Есть 3 способа устранения неравномерности усилия вращения рукоятки. Можно зазор в разрезной гайке отрегулировать в том положении суппорта, когда гайка находится на винте в месте его минимального износа. Это положение максимального отвода суппорта. Но надо иметь в виду, что при положении гайки в том месте, где винт изношен больше всего, будет осевой зазор, люфт. В соединении винт-гайка. В моем случае этот люфт 1/10 мм, как только что было показано. Если приходится работать то с большими, то с меньшими диаметрами, зазор в разрезной гайке можно каждый раз подрегулировать в зависимости от положения суппорта. То есть немного разжимать или сжимать разрезную гайку с помощью регулировочного винта. Но это, как мне кажется, неудобно. И третье. Можно исправить неравномерность износа резьбы ходового винта. Восстановить резьбу, то есть нарастить, мы не можем. Мы можем только уменьшить диаметр резьбы. Надо сделать диаметр резьбы одинаковым по всей длине ходового винта. Сделать его равным минимальному диаметру в самой изношенной части ходового винта. Исправление резьбы на станке резцом я сразу исключил по многим причинам. Можно исправить резьбу плашкой. Резьба М10 на 1,5, левая.
Естественно, плашка ничего не снимает. Нам надо занизить, уменьшить диаметр резьбы, то есть плашку надо сжать. Для этого плашку я разрезал. Плашку немного сжал, все смазал салом, начинаю калибровать. Сейчас проверю, как изменился средний диаметр резьбы. После первого прохода плашки разница в средних диаметрах составила 12 соток. Еще надо проходить. Поджать плашку, еще раз пройти. Плашку поджал, прохожу второй раз. Разность в средних диаметрах здесь и здесь составила 7 соток. Еще сожму плашку, еще раз пройду. Плашку сжал, еще раз прохожу. Замерил средние диаметры резьбы. Разность средних диаметров по всей длине винта теперь примерно 1 сотка. Это хорошо. Было-то 16 соток. Вот стружка, которую снимала плашка. Теперь поставлю ходовой винт на место. Поставил ходовой винт на место. Отрегулировал зазор в разрезной гайке. Усилие вращения рукоятки теперь стало одинаковым при любом положении суппорта. Установил суппорт в месте максимального износа ходового винта. Измеряю люфт с помощью индикатора. Люфт 1 сотка. Проверил угловой люфт рукоятки. Люфт пару градусов, а было градусов 25. Вот так я устранил неравномерность усилия вращения ручки поперечной подачи при регулировке зазоров в соединении ходовой винт-гайка токарного станка МН-80. Спасибо за внимание, приглашаю на мой канал.